Здравствуйте, мои дорогие зрители! Вы на канале Таня из Англии. Вот мы сегодня шли по парку, и вот тут такой костер. Мальчишки разожгли. Так красиво. Вот наш парк вокруг. Такие деревья красивые. Вообще как будто в какую-то другую реальность попадаешь. И здесь вот такой костер. Вечером. В последнее время очень часто стали гулять по вечерам. Ну, перед сном. Никогда не видел, чтобы здесь вот так вот мальчишки бы костер разожгли. Я даже не знаю, можно ли это делать в Англии. Я спросила, говорю, можно мы снимем видео? Они говорят, хорошо, хорошо, без проблем. Окей, thank you very much. Thank you. Поблагодарила. Они не хотят, чтобы мы их снимали. Прямо вот здесь, около озера. И под кронами деревьев вот такое вот ощущение, да, что там прямо ночь. А так-то еще не так темно. Вот если посмотреть, ну сейчас сколько, 9, наверное, вечера. А там под деревьями так темно-темно и так очень красиво. Вот вам прямо издалека тоже сниму. Вот посмотрите, как красиво горит костер. Думаю, ну как мимо пройти, как такую красоту не снять. Вот там вдалеке наши дома, наш парк. Дорогие мои, спасибо вам большое, что вообще вы всегда со мною, поддерживаете меня. Но если к озеру подойти, не знаю, увидим ли мы с вами сегодня птиц или не увидим. Наверное, спят уже, потому что уже вечер. Как красиво деревья отражаются в воде. Ни одной птицы, хотя было очень-очень много птиц. Такая вот у нас с мужем вечерняя прогулка. А вот что-то там, какая-то птица. Да-да-да, вот там птица. Но не видно, сейчас уже не видно вдалеке этих птиц. Ну, наверное, у них тоже какой-то свой режим. И тоже они хотят отдыхать. Вот еще раз посмотрим на этот костер. Но главное, чтобы ничего не загорелось. Но я не думаю, что загорится, потому что столько было много дождей и все сырое еще. Даже мы сейчас гулялись, вроде бы вот тепло было сегодня, но еще пока все сыро, земля вся сырая. Надеюсь, ничего не произойдет. Дорогие мои, спасибо вам большое, огромное, что вы со мной. Еще раз я вас за это благодарю. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк. Всего вам доброго, до новых встреч. Пока-пока.